Merhaba, icazə verin sizin tüm kollektivimiz adından öz dəyərli vaxtınızı bizə sərf edədiyiniz üçün hamınıza xoş gəldin deyib. Biz istədik ki, bu əlbəttə açıq dərsdir, layihə tipli açıq dərsdir. İstədik yerimiz biraz geniş olsun, həm sizin üçün uşaqlarımız nümayiş elətdirməyə çalışsınlar. Bu sinif çərçivəsində biraz dar olardı. Uşaqlarımız çox hazırlaşıblar. Nəzərə almalıyıq ki, bu 3-cü sinifdir. Yəqin ki, hansı bir nöqsanlar olsa, şahidlərimizə güləşq edərsiniz. Çox sağ olun. Здравствуйте, уважаемые гости! Добро пожаловать в нашу школу. Сегодня у нас открытый урок, проект на тему «Природные явления». Однажды я со своими ребятами гуляла в парке, была прекрасная солнечная погода. Мы шли, и вдруг внезапно погода изменилась, начался ветер, а потом пошел дождь. Сначала моросил, а затем превратился в ливень. И ребята мне начали задавать вопросы. Почему так? Почему была солнечная погода, и вдруг пошел дождь? Почему сначала мелкий, а потом слишком сильный? И вот так возникла наша тема проекта «Природные явления». Цель проекта – объяснять характерные особенности природных явлений, воспитывать способность видеть красоту природных явлений, развивать творческие способности детей, развивать речь, развивать желание экспериментировать и восхищаться результатами своей деятельности. Осознает опасность природных явлений и исследует пути защиты от них, формирует и развивает умения и навыки журналистской деятельности. Какие явления порождают опасность для жизни? Это наш основной вопрос. По каким признакам можно классифицировать природные явления по виду? Природные явления в слоях Земли, в атмосфере и в воде. Какие природные явления присущи нашему краю? И порученная работа. Значит, что я поручила ребятам делать? Пользуясь интернетом, собрать все сведения о природных явлениях, побывать на метеорологических и сейсмических станциях в АГАУ, собрать сведения о природных явлениях, присущих природе Азербайджана, провести опыт, создать домашний вулкан, землетрясение, туман, дождь, радугу, вести наблюдения за изменением погоды за декабрь и составить на основе наблюдений таблицу и график. И создать пакет предложений, который у нас на столе. В конце урока вы можете выразить свое мнение, чем вы довольны, что вы хотели услышать, но не услышали на уроке. Первая группа должна была изучить геофизические, биологические, природные явления, рассказать о землетрясении в Гянджи, про виды вулканов рассказать, вулканы в Азербайджане и провести вулкан дома, то есть в классе. Вторая группа. Рассказать о метеорологических природных явлениях, побывать в метеорологическом центре, ознакомиться с приборами, предопределяющими природные явления, показать круговорот воды в природе, таблицы и график изменения температуры воздуха за декабрь. Третья группа рассказывает о гидрологических природных явлениях, какие из них часто наблюдаются в нашем крае и как гидрологические природные явления влияют на сельскохозяйственные работы. И, наконец, последняя, четвертая группа – это чрезвычайные ситуации техногенного характера. Они расскажут об этом, как защититься от ЧС и рассказать о необычных природных явлениях. Почему здесь я объединила два? Потому что у нас чрезвычайные ситуации техногенного характера для 3 класса очень сложны, поэтому я дала минимум нам дать сведения, и поэтому, чтобы вам было более интересно, я еще дала рассказать о необычайных природных явлениях. Теперь приступаем к работе группы. Вулкан – это отверстие в земной коре, через которое на поверхности с огромной силой выбрасывает огненная смесь газов, пара, тепла и наполовину расплавленной породы лавы. Частицы пепла падают на землю, покрывая ее толстым
За последние полвека частота и движение вулканов на Земле значительно возросла. Планета вступила в период усиления сейсмической и вулканической активности. А вы знаете, вулканы названы по имени римского бога огня вулкана. На Земле насчитывается около 1300 действующих вулканов. Действующих называют вулкан, периодически извлекающийся в настоящее время или хотя бы за один раз за 10 тысяч лет. Например, как Ключевская сопка. Вулкан, ни разу не извлекающийся за 10 тысяч лет, называют спящим. Например, как вулкан Везувий. Еще вулканы могут оставаться до 25 тысяч лет. Если до этого они не извлекаются, их считают потушен, например, как вулкан Эльбрус. Большинство вулканов планеты скрыты на дне океанов, но около 500 находятся на поверхности. Самый крупный кратер принадлежит вулкану Тоба на острове Суматра, Индонезия. Его площадь 1775 квадратных километров. По количеству грязевых вулканов Азербайджан занимает первое место в мире. В Азербайджанской республике около 350 из 800 грязевых вулканов, в основном в Гомустане. В Азербайджане также имеются и морские грязевые вулканы. На Каспийском море находится свыше 140 таких вулканов. На Бакинском архипелаге 8 островов были появлены за счет деятельности грязевых вулканов. Наряду географических терминов грязевых вулканов на народе называют как Янар-Тангай, что в переводе означает горящая гора, Пильпиля, терраса Гагачай, Кипяток, Боздак, что означает серая гора. На территории Азербайджанской республики с 1810 года по настоящее время из 50 вулканов произошло 200 крупных извержений. Извержения грязевых вулканов сопровождаются сильными взрывами и подземным гулом. Из глубоких пластов земли наружу выходят газы и сразу воспламеняются. Высота пламени над вулканом достигает до 1000 метров. Например, вулкан Гарасу. Вулкан Карагай с 1841 по 1950 год извергался 6 раз. Геологи НАСА, изучившие природу Марса, сделали выводы, что грязевые вулканы в Азербайджане схожи по своему строению и с возвышенностями Красной планеты. 15 сентября 2004 года крупнейший грязевой вулкан в мире, который находится в Азербайджане, вошел в книгу рекордов Гиннесса. Для чего люди изучают вулканы, подвергая себя опасности? Вулканологи изучают вулканы для того, чтобы предсказать извержение. Например, Толбачев предсказывали извержение 30 июня по 10 июля 1975 года. Покажи, да, Толбачев, моя хорошая? Покажи Толбачев. Ага. А извержение произошло 6 июля 1975 года. Изучить внутреннее строение Земли, узнать об образовании полезных ископаемых. Главная задача – спасти людей. В последние десятилетия вулканологами сделали ряд важных открытий, а современные средства наблюдения за вулканической деятельностью, высокочувствительные приборы и спутники способны предсказывать грядущие катастрофы, тем самым спасая жизни многих людей. Спасибо. Сейчас Сабир нам покажет, как можно получить вулкан дома. Чтобы создать вулкан, нам необходимо иметь следующие предметы. Вода, сода,
цветет, еще краситель пищевой. А вы держите, а он пусть пролистает. Нам нужны вода, сода, краситель, и ферри. Но сначала мы покажем, как воспламеняются газы. Для этого мы зажжем крашеные бенгальские огни. Осторожно. Не получилось? Еще раз. Ничего. Нет. Еще раз. Горит? Да. Пока что нет. Похоже, что не получилось. Ну, второй. Попытка. Давайте еще раз. Попытка номер 2. Все уже. Сейчас только будет. А теперь добавляем уксус. Молодец, Надежда. Спасибо большое. Вот и лава. Все, молодец. Спускайся. Спасибо большое. Оползень – это сползание и отрыв масс горных пород вниз по склону под действием силы тяжести. Причиной оползней, произошедших за последние дни в Азербайджане, стали интенсивные дожди. Об этом сказал глава Республиканского центра сейсмологической службы Национального центра Гурбани Термишли. По его словам, все наблюдающиеся процессы являются следствием атмосферных факторов. А кстати, в 12 января в Шамахе произошли крупные оползни. Правильно, молодец, что ты это заметил. Правильно. Экологи наблюдают несколько десятков оползневых зон во всех регионах республики. Местами смещение земных пластов повредило дороги, перекрыло дорожные сообщения и даже грозит обвалить жилые дома. Вокруг 20 октября «Спутник» в Азербайджане стали частыми оползнями, возникла опасность наводнения вала. С таким заявлением выступили эксперты местности экспедиции
населенным пунктам, разрушая дороги. Лавина – это масса снега, падающая или соскальзывающая с склонов гор. Наиболее благоприятно для лавинообразования склонов крутизной 25-45 градусов. Однако известно соду лавины со склоном крутизной 15-18 градусов. Снежные лавины могут представлять немалую опасность, вызывающую человека жертвы. В частности, среди альпинистов, любителей горных лыж. Лавина опасна для людей из-за своей массы, достигающей иногда несколько сотен тонн, что приводит к смерти, от смерти в результате перелома костей и шоков. Кроме того, лавина вовсе может сместить человека со склона, в результате чего тот может разбиться насмерть при падении с него. Если же снег, осыпавшись на крышу лавины, попадет в органы дыхания, в нос, в рот или еще зачастую то умрет из-за невозможности дыхания. Правильно, молодец, давай громко. Землетрясение представляет собой подземные толчки и колебания земной поверхности. Наиболее опасные из них возникают из-за тектонических смещений и разрывов в земной коре или верхней части мантии Земли. Колебания от них в виде упругих сейсмических волн передаются на огромные расстояния, а вблизи от очагов землетрясений они становятся причиной разрушения зданий и гибели людей. Землетрясения и связанные с ними явления изучает специальная наука сейсмология. Самое сильное землетрясение. Произошло это ужасное событие, известно ныне как самое сильное землетрясение в истории. Вовсе не в Японии или в Китае, как в сегодняшний день происходит так много катаклизмов, а в Индии. Случилось самое сильное землетрясение в истории в 1950 году в Ассаме, в индийском штате на востоке страны. Случившись тогда длина толчков была настолько высокой, что специальные приборы не смогли их зафиксировать. Все датчики просто зашкаливали. Хорошо. Мы привыкли, что всегда землетрясения бывают в Японии, да? Потому что сейсмическая зона. Оказывается, в Индонезии было самое крупное землетрясение. Закончилось, принеся огромные убытки годы и оставив после себя ужасные руины по всей местности, этому катаклизму была присвоена официальная сила в 9 баллов по шкале Рихтера. Однако всем, кто был свидетелем, известно, что земные толчки были намного сильнее. Интересно, что волны от этого самого сильного землетрясения в мире достигали даже Америки. В тот день, 15 августа, в США были зафиксированы земные толчки аномальной силы. Ужасной является не сила этого бедствия, а его длительность. В итоге свои дома потеряли 2000 людей, а погибли... Какая была, мой хороший? Сколько дней продолжалось землетрясение? Землетрясение продолжалось 5 дней, то есть почти неделю. В итоге свои дома потеряли 2000 людей, а погибло более 1000. Самые новые разгромы земной коры появлялись каждый день, а из щелей валил густой и горячий пар. Катастрофа имела очень масштабное действие. Были разрушены дамбы, плотины и другие объекты. Хорошо. Амплитуда и магнитуда колебаний. Амплитуда является качественной, а магнитуда количественной характеристикой землетрясений. Их часто путают. 12-бальная шкала интенсивности отображает степень разрушений при землетрясении в конкретной точке на поверхности Земли. Интенсивность в 1 балл не ощущается человеком. Колебания в 2-3 балла уже заметны, особенно на верхних этажах зданий, где начинают раскачиваться люстры.
Сотрясение 4-5 баллов чувствуют почти все. Одни и спящие просыпаются. Начинает звенеть посуда, лопаются стекла. Сильными считаются толчки в 6 баллов. Здание двигается и падает мебель. Люди в испуге выбегают на улицу. В стенах домов и на дорогах появляются трещины, падают перекрытия зданий и лестничные пролеты. Возникают пожары и происходят оползни. Рвутся подземные коммуникации. 9-бальное землетрясение называют опустошительным. Земля растрескивается, рушатся здания, возникает всеобщая паника. 12 баллов – это уже тотальная катастрофа. Значит, самый высокий балл. Это 12. Спасибо большое. Вторая характеристика землетрясения – это магнитуда. Она была предложена в 1935 году сейсмологом Рихтером и показывает силу колебаний в эпицентре и высвобождаемую при этом энергию. Подойди. Здания могут пострадать при землетрясении с магнитудой 5. Большой ущерб причиняют им землетрясения с магнитудой 7, а катастрофические землетрясения превосходят магнитуду 8. Эти две характеристики отличаются друг от друга. Интенсивность показывает масштаб приносимых разрушений, а магнитуда – силу и энергию колебаний. Это очаг землетрясения. Это очаг землетрясения. Как называется очаг? Ага, эпицентр. Эпицентр 10 баллов, а дальше чем меньше. Чем дальше? Чем меньше. Это глубина Земли. Спасибо большое. Так, теперь мы покажем, как происходит землетрясение. Так, сначала колебания, потом все выше и выше. Да, говорите, да, ребята? И наконец землетрясение произошло. Спасибо, ребята. Землетрясение в Янже – одно из крупнейших по количеству жертв землетрясений, интенсивностью в 11 баллов, произошедшее 30 сентября 1139 года близ города Янджа, ровно через год после знаменитого землетрясения в Мареф. В результате катастрофы погибло около 230 тысяч человек. Во время землетрясения обрушилась гора Капят и переградила русло реки Аксу, чего образовалось 8 озер, и одно из них озеро Гёй-Гёй. Теперь это озеро находится на территории одноименного заповедника. Это землетрясение входит в пятерку землетрясений, унесшихся самое большое количество жизней. Этот камень привезли после землетрясения в Янже и поставили рядом с гостиницей Капят.